Друзья, всем большой привет! С вами снова Настя. И это пятая заключительная часть моего мастер-класса по выплетанию прямоугольного короба с деревянными ручками. В прошлой части я рассказывала, как буду заканчивать плетение своего короба. Сделала обратную и прямую тройную веревочку. И сейчас я покажу, как заканчиваю данное плетение. Все, на этом все. Далее будет загибка. Напоминаю, что стойки наши раз, два, три. Сейчас у меня прямая веревочка, поэтому закрывать я начинаю с правой рабочей трубочки через 2 стойки за третью. Буду заводить за стойку и выводить наружу через плетение рабочую трубочку. Так. Опять через 2 стойки за третью. У нас наконец-то дождь пошел. Сейчас будет очень слышно. Дул целый день ветер, и наконец-то мы дождались дождика. Ура! И я закончила свое плетение. Так, вот эти рабочие трубочки, которые я вывела наружу, слегка подтягиваю. Я пока их не подрезаю, только вот кончики можно убрать, чтобы они не мешались. Как всегда, трубочки рабочие подсохнут и примут свое положение. Подклеивать ничего не нужно, они потом никуда не денутся. Пока они в влажном состоянии, я их так оставляю. Ну и что теперь? Нужно обрезать стойки, чтобы произвести последний штрих, загибку на данном коробе. В общем-то, подрезаю стойки я прям под корешок. Все как обычно, по всему периметру. Стоечки я все срезала. И теперь разворачиваю короб. Не буду с этого места начинать делать загибку, не нагружать его. В общем-то, буду начинать с этого места. На самом деле можно делать это абсолютно с любого. Давайте, наверное, здесь. Здесь у нас ровное плетение. Будет легче заканчивать. Слева от обрезанных стоек я немножко расширяю пространство. Сейчас буду подставлять туда трубочки влажные с пакетом. Вот, обязательно срезаю где-то в районе 4-5 сантиметров кончики, чтобы они были твердые. И, конечно же, прокапываю их клеем, промазываю. Так. Все. И начинаю подставлять слева от стоек обрезанных. Углубляю трубочку ровно настолько, чтобы она не показывалась через 2 ряда моей тройной веревочки, чтобы она оставалась там в плетении. Не знаю, удастся мне показать вам или нет. В общем-то, оно не выскакивает ниже никакая трубочка. Здесь все хорошо. Не очень глубоко я, видите, так, сейчас я вам покажу. Вот о чем я вам и говорила. Здесь ничего не видно, а здесь вылезла моя трубочка. Я ее обратно возвращаю и не очень глубоко подставляю. В общем-то, все места подклейки, просто мы их припрятываем, чтобы ничего не было видно. Ну и так по всему периметру поступаю. Итак, загибка. Сегодня на коробе я буду делать загибку розгу в 3 прута. Обычно делаю свою любимую универсальную, но сегодня решила вспомнить, как же плетется розга. И вам покажу. Тут без вас немножко я подзависла, забыла, как это делается. Ссылку на мастер-класс по универсальной загибке я также оставлю, как и на все части плетения данного короба. Итак, выбираем любую стойку, завожу за нее 2 обрезка трубочек, которые у нас уже использованы, отрезанные. Складываю их вместе, сгибаю в одном месте и местом сгиба завожу за стойку. Таким образом, чтобы вот эти хвостики упирались в соседние стоечки.
Дальше беру один обрезок, завожу за следующую стоечку таким образом. Раньше я не понимала, зачем мастерицы так делают, подставлять какие-то трубочки. На самом деле это залог красивой и успешной загибки именно розги. Потому что это место, если постановку не выполнять, будет очень сильно заметно. Ну или нужно иметь большой навык именно по этой загибке, да, постоянно ее делать, чтобы не производить подстановку. В общем, завела, подставила второй обрезок за вторую стойку. Теперь беру первую стойку и уклоняю ее за следующую стоечку поверх подставленного мною обрезка. Секунду. Вот, так вам будет лучше видно. Вот видите, я уложила за обрезком. Снова подставляю обрезочек, сминаю, завожу за следующую стойку. Установила, фиксирую все пальчиками, беру опять левую стойку и на основание пальчиком давлю, уклоняя ее вправо. Слегка правой рукой тяну, а этим пальчиком давлю. И выкладываю опять за обрезком уложенным. Поправляю все. Так, немножко назад сделаю, чтобы вам было лучше видно. Теперь, что мне? Так, раз, два. Нужен еще один обрезочек. Так, вот нашла. За четвертую, получается, стойку снова выкладываю. И поступаю точно так же. Уложила, получается, раз, два, три прутика бумажной лозы. Вот раз, два, три, длинные. Отлично. Подстановок у нас, получается, было 4. В первом случае это 2 трубочки вместе сложенные и затем по одной. 3 трубочки вывели и начинаем делать загибку. Берем левую крайнюю рабочую трубочку, которую мы уже уклонили вот здесь внизу. Веду ее вдоль плетения за следующую свободную. Завела, уложила и теперь уклоняю соседнюю левую стойку за нее. Вот что получается. И теперь сразу на месте подрезаю. Можно подрезать не на месте, а потом это делать. И также можно прокапывать, допустим, клеем место среза, чтобы зафиксировать, если вы не уверены. Теперь я опять левую крайнюю нижнюю стоечку выкладываю перед этой стойкой за следующую свободную. А вот это уклоняю. Также за нее. Зафиксировала все, прижала. Снова подрезаю. И точно так же левую крайнюю нижнюю беру, завожу за следующую свободную стойку. Левую, которая стоит у меня, уклоняю за нее. Дошли до угловой стойки. Кстати, я не обратила ваше внимание, как я выполняла подстановку, подклейку именно вот этой стойки угловой. В самом-самом уголке я это делаю. Так, снова беру нижнюю левую стоечку, завожу за угловую, выкладываю вдоль плетения. Поверх нее, за нее, точнее, выкладываю следующую стойку. И вот в угловых местах я всегда сначала прокапываю клей. Ой, много нанесла. Сейчас уберу излишки. Клей контактный, много его не нужно, иначе будет некрасиво. Так, сразу трубочку укладываю. Прижала, зафиксировала. И подрезаю теперь не наискосок, как раньше, а прямо. Так, как бы мне сделать неудобно. Вот таким образом
Раз. Чик. Чуть-чуть, чтобы она за плетение прям буквально на миллиметр выходила. Опять беру левую крайнюю. Когда мы их обрезаем, то мы никогда не ошибемся. Вот левую крайнюю берем и все. Довела до угловой стойки. В этом месте делаю подгиб, как при развороте. Завожу за следующую стойку, а вот эту угловую уклоняю за нее. Выложила. Подрезаю. Так. Где-то я здесь не подрезала стойку. Вот это вот так происходит. Если не на месте, а потом обрезать, то это выглядит вот так. Где-то я и не обрезала. У меня всегда в работе должно быть 3 прутика внизу. Раз, два, три. Потому что розга из 3 прутиков. Далее опять беру левую крайнюю, подгибаю на углу короба и завожу за следующую свободную стойку. Левую уклоняю за нее. И сразу надо подрезать. Чик. И все. Довела. Можно сделать небольшой подгибчик. За стойку эту уклоняю. Выкладываю. Аккуратненько. Вот эту, которую следом мы выкладываем, ее желательно не сгибать. Уложили. Подрезали. Завели, уложили, прижали хорошенько, подрезали. Так, здесь хорошо приминаем, чтобы наша впуклость, выпуклость была красивой, дугообразной, без зазоров. Подрезаю. Так. Выкладываю. То, что я сейчас уложила за стойку, вот эти трубочки, получается, да, видите, я их фиксирую. Пальцами прижимаю к коробу. Аккуратно подрезаю. Немножко здесь прижимаю и вновь провожу, как бы немножко внахлёст получается. И она ее закрывает. Видите, я здесь держу правым пальчиком, большим пальцем, помогая левой руке, правой рукой работаю. Завела, здесь прижала и теперь уклоняю направо стойку. Выкладываю. Все, здесь все четко прижимается, фиксируется. Повторюсь, можно использовать клей. Но на самом деле клей, он все равно должно время пройти, чтобы он подсох, все приклеилось. Это дело сноровки. Так, опять угловая наша стоечка. Забыла капельку клея. На угловых стойках я всегда клей использую на всякий случай. Потому что здесь трубочку я очень коротко вот эту подрезаю. И она может выскочить. Чик. Оторвала. Прижала. Так, беру левую крайнюю. Видите, у меня эта стойка, она немножко от ребра формы смотрит наружу. Не прямо стоит. Я ее отвела наружу. И вот таким образом провожу стойку, делаю подгиб, все здесь фиксирую,
Довожу до следующей свободной, завожу, а теперь вот эту уклоняю угловую за нее параллельно. Так ровненько раз, прижала, отлично. Завела и подрезала. Снова раз. Делаю четкий уголок, здесь подгибаю, ну, потому что здесь угол. Если у вас изделие овальное или круглое, то этого делать не нужно, конечно же. Так. Чик-чик. Видите? Эту выпрямляю, пальцем фиксирую, довела, слегка подогнула. Держу ее на месте, отвожу стойку, завела за стойку, плотненько обняла, прижала, стоечку выровняла. А эту, вот видите, она уже накрыла ту мою обрезанную, а эту выкладываю поверх, за нее, параллельно, ровно. Вот. Все, здесь все прижалось. Все, и сейчас самое интересное начнется. Окончание нашей загибки. Потому что розга, она такая загибка, ее нужно знать, как закончить. И вот за счет этого нагромождения подстановочных трубочек всегда кажется, что, о боже, как вообще здесь можно разобраться. Вот смотрите, я завела, сразу подрезаю, чтобы не забыться, не запутаться, все лишнее убрала. Чтобы вас вот эти трубочки не смущали, я их просто достаю. Они нам уже не нужны. Все, можно их достать. Если они вас смущают, прям просто их берите и убирайте. Все, они свою службу сослужили, место заняли, и все хорошо. Теперь берем опять, заводим за следующую, выкладываем. Пока у нас есть стойки, все идет своим чередом. Раз, два, уложили. Вот у нас последняя стоячая стойка осталась. Мы за ней подрезали. И теперь представьте, что вот эта следующая стойка, она не лежит, а стоит. Мы должны за нее завести нашу трубочку. Довожу до этого места, делаю также подгибчик, потом можно промять немножко трубочку и завожу за стойку. За стойку вывожу ее наружу. Все то же самое. И теперь мне за стойку нужно уложить следующую. Также довела, слегка промяла и поверх нее выкладываю. Там у нас уже было занято место. 2 трубочки же лежало. Вот, пожалуйста, мы их вставили. Вместо обрезков 2 трубочки. Все отлично. Вот эти вот обрезки сейчас я уже не буду трогать. Обрежу их потом на месте. Сейчас обрезать в окончании их не нужно. Могут выскочить. Опять беру левую крайнюю. Я должна, мы сейчас за эту заводили, я должна завести ее вот сюда. То есть мы только что завели за эту стойку. Теперь, значит, по идее, должны за следующую. Вот в это место. У нас было здесь занято место. Вот сюда. За стойку. Завели. Подтянули, уложили. И точно так же и вот здесь. За стойку. За стойку. И вот один хвостик длинный остался. Вы прям видите, да, что тут чего-то не хватает как будто. И прям по рисунку выкладываю за стоечку здесь. Выкладываю, все подтягиваю. И вот видите теперь, что получилось. Все очень красиво и аккуратно. Во! Какая красота! Так, опустила. Будем подрезать наши хвостики. Еще раз все подтягиваем, выкладываем уже точно. Фиксируем. И немножко тяну вниз. Чик. Ой, не до конца. Чик. Опять вниз.
Не очень глубоко срезаю вниз и вдоль плетения. Вниз и вдоль плетения. Так, отлично. Еще у нас торчат хвостики здесь. И здесь тоже мы их подрезаем. Мой самый любимый момент. Кайфушки. Опа. Чик-чик. Вот издалека вам его покажу. Вот такая красота получилась. Палочку убираю. Вот рисунок снизу и сверху совпадает. И очень-очень даже хорошо смотрится. В итоге свой короб я полностью покрыла лаком, оставила на ночь на просушку. Осталось сделать за малым. Сейчас буду показывать, как крепить ручку. Я, видите, там уже тренировалась, как это лучше сделать. Чтобы отмерить нужную длину нашей деревянной ручки, замеряем ту часть короба, в которой мы будем их непосредственно крепить. Наши ручки 24,5 сантиметра у меня получается. И я уже нанесла насечки на деревянный профиль, проклеила обязательно малярным скотчем, чтобы не оставались сколы. Все, я пошла, увидимся через секунду. Для одного крепления нам понадобится пара трубочек. Их нужно нарастить между собой. Для этого конец одной трубочки я подрезаю, а другой заостряю. Ну и все то же самое, что при наращивании. Обязательно прокапываю клеем и соединяю между собой. Соединила и место склеивания прям сдавливаю, сплющиваю. И теперь трубочку сминаю в одну сторону и в другую. Делаю ее плоской. Хорошо разминаю. Можно и в одну сторону размять, в другую. Сделать, в общем-то, ее нужно эластичной. Верхний слой трубочки у меня хорошо подсушен. Они не мокрые. То есть скользящая такая получается поверхность. Все. Теперь конец у одной трубочки. Там чуть выше мягкой части, где у нас получается склеивается скрутка. Под углом делаю острый срез. Крепление ручки будем производить вот в этих местах. Поэтому слева от крайней стойки. Вот на угловая, это предыдущая. Слева от нее, где-то в загибке, я расширяю пространство при помощи деревянной палочки или, допустим, шила, чем вы пользуетесь, какая у вас помощница. Так, хорошо расширила. И теперь прокапываю вот этот кончик, который мы срезали, хорошо клеем. Промазываю. Тщательно. Угу. И вставляю его в это расширенное пространство. Глубоко настолько, чтобы не виднелся кончик сквозь плетение верхних рядов и загибки. Все, подожду буквально несколько секунд и продолжим. Устанавливаю ручку четко по ширине своей корзины. С одной стороны сейчас я буду крепить ее малярным скотчем, для того, чтобы она просто была зафиксирована и не съезжала. И с одного конца я же буду ее держать, а с другой она будет слетать. Уже проверено мною на горьком опыте. Так, зафиксировали. Корзинка уже лаком покрыта, поэтому скотч отклеится расчудесно. И как вы видите, да, моя трубочка, она, получается, смотрит сейчас внутрь корзины. Теперь я фиксирую ровно палочку, свой деревянный профиль деревянный, и начинаю обмотку. На себя увожу трубочку и обматываю. Но здесь самая сложность четко фиксировать именно деревянную вот эту трубочку, профиль деревянный, ручку нашу, чтобы она не съехала ни влево, ни вправо, ни на нас, ни от нас. Это самое тяжелое. Ну и, конечно же, когда мы фиксируем трубочку на деревянном профиле, важно обмотку делать как можно плотнее, прижимать к профилю
Какое количество витков делать? Смотрите, я пройдусь, получается, раз, два, три витка до момента, когда у меня будет, он уже выйдет с другой стороны, получается, стойки, где-то в этом месте. Предварительно здесь, конечно, лучше сразу расширить пространство. Расширяю пространство я именно в том месте, где у меня раз, два, три ряда тройной веревочки и прям под ними расширяю. Заранее нужно было это сделать. Я вам сейчас показываю. Так, раз, два, три витка я сделала при фиксации ручки. Вот такой замочек получается. Раз, два, три. И на четвертом витке я вставляю трубочку в расширенное пространство и подтягиваю. Подтягиваю настолько, чтобы моя ручка не съезжала. И снова увожу на второй круг. Ввела на второй круг, подтягиваю. Так, надеюсь, вам все видно и понятно. И третий виточек я сделала. И теперь у меня внутри остался хвостик. Ух, не знаю, как вам показывать. За качество съемки заранее извиняюсь. Я же сама себе и оператор, и режиссер, и актер. Вот хвостик, видите, у меня вышел. Приближаю. Мне нужно его заправить вот туда под трубочки и вывести с другой стороны, да, вам понятно. Сейчас я это все сделаю. Так, как бы мне. Здесь все фиксирую пальчиками. Завожу. Можно помочь себе палочкой, если получится. Это без камеры на самом деле это делается намного быстрее и проще, чем сейчас это выглядит. Я специально много времени уделила тому, чтобы сделать данный процесс легким и удобным для нас всех. И для меня в том числе. Все вывела, видите, вот наружу под этими трубочками. И теперь подтягиваю. Прям хорошо подтягиваю и вниз. Так, то мне профиль съехал. Там у меня между рядами плетения есть пространство. Вот я прям этот хвостик уложу туда. Ничего страшного. Если что, его можно будет подрезать. Он там некрасиво смялся. Я его чуть-чуть срежу. Аккуратненько. Все. Я, видите, не креплю ни клеем, ничем. Сейчас я сначала сделаю вот эти замочки, обмотки. И затем просто это все тщательно покрою лаком. Показываю, что получилось. Все выглядит очень аккуратно. И снаружи, и изнутри. Ну и теперь то же самое я буду проделывать с левой стороны.
Дорогие друзья, и на этом мастер-класс по уплетанию короба для хранения с деревянными ручками подошел к концу. Спасибо вам всем большое, что были со мной все эти долгие 5 частей. Надеюсь, вы провели время с пользой, с удовольствием. Спасибо за ваши лайки, комментарии. На этом с вами прощаюсь. До новых встреч и пока-пока.